Этим, если это рисует, мы можем провести тестирование бесплатно на тубаре. Я хочу, я хочу знать. Что будет, так будет. Ну, это вопросы вашего здоровья. Решайте сами. Мы предлагаем, через дорогу сотрудники вас проводит. Что такое вообще гепатит С? Значит, при нем поражаются печеночные клетки. И, и финал этого заболевания, самый тяжелый финал, это цирроз печени. Что вы знаете о путях передачи гепатита Теперь передачи передается по-моему путем. еще? Через кровь. Диагностика на гепатит к сожалению, доступна не для всех слоев населения, потому что это не бесплатно. И везде у нас, во всех медицинских учреждениях не проводят такое тестирование. А, а что уже там говорить о болеющих, так и подавно. У большинства болеющих нет возможности лечиться, потому что стоимость... Курса лечения одного человека составляет от 60 до 120 тысяч гривен. И это еще не считая расходов на диагностику и побочные эффекты действий препаратов.